Дорогие девочки, сама улыбаюсь. Рисунка супер много, но нравится от и до. Класс. Чего на нас только нету. И везде качество, и везде праздник. Супер. Торговый центр Курс Ангел Ин-Сити, второй этаж. Улица Южная, 10А, метро Новокосино. А мы любим моду, любим стиль. Я очень люблю стиль оверсайз, свободу, которая сейчас очень-очень популярна, и, естественно, качество. Девчонки, и это все последнее. Скидки будут обязательно. Жду.